Добрый день! Вы на канале Наше Видео. Сейчас я вам расскажу рецепты от кашля. Берем 50 грамм очищенного мелко нарезанного лука и 400 грамм сахара. Высыпаем в кастрюлю и варим в 1 литре воды на слабом огне 3 часа. Когда раствор остынет, растворите в нем 50 грамм меда. Давать ребенку по 4-6 чайных ложек в день перед едой, а взрослому по 4-6 столовых ложек в день перед едой. Компресс от сильного кашля и бронхита. Берем 1 столовую ложку меда, 1 столовую ложку сухой горчицы, 1 столовую ложку уксуса, 1 столовую ложку подсолнечного масла, муки столько, чтобы можно лепить. Лепешку на грудки и спинку кладут под пеленочку, но только не в целлофан. Нужно туго обмотать шерстяным платком и на всю ночь. Как известно, мед обладает свойствами, помогающими лечить многие заболевания, простудные заболевания органов дыхания. Лепешка не должна попадать на область сердца. Она заворачивается в марлю и крепится при помощи пластыря. Зачем нужна мука? Она замешивается с медом, чтобы получилась лепешка, и она не рассыпалась, а была вязкой и практически не должна липнуть к рукам. Еще рецепт. Берем 400 мл кипяченой воды, 2 средних спелых банана, 2 спелых банана, 2 столовые ложки меда. Чистить бананы надо и делать с них пюре. Смесь должна настаиваться 30 минут. Пить 100 мл 4 раза в день. Чесночный сироп от кашля. Это по старинному рецепту. 5-7 головок чеснока. Мед жидкий. 3 столовых ложки порошка корня алтея аптечного. Чеснок перекрутить через мясорубку, чесночницу, кашицу разотри с порошком алтея и поместить в емкость 500 мл, а затем залить жидким медом. Поставить баночку в холодильник на 24 часа. Процедить через марлю и принимать по 1 чайной ложке каждый час. Этот сироп при бронхитах, фарингитах, ларингитах. Чеснок обладает мощнейшим противомикробным и антибактериальным свойствами, а корень алтея отхаркивающим средством. Ну вот и все. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал Наше Видео. Будьте